Итак, выяснено, почему был писк от генератора. У меня были эти тюльпаны. И вот такие. Сейчас у меня, правда, уехали в магазин. Там будет тоже пост об этом. Но в итоге с вот этими тюльпанами писка нет. Это у нас фирма Audio Predator. Predator Audio 100%. OFC RCA кабель. В общем, такие вот стоит брать. У них наконечники такие. Они не фонят от генератора. Вот эти они тоненькие, мягенькие, как бы казалось бы, что же хорошие, но не годятся. Здесь я их оставлю, потому что тут все равно фильтр высоких частот на САП не влияет никак. А вот эти два буду менять. Буду покупать такие же.